Всем привет, с вами Глебыч, уже меня давно не было. И это опять влог с дачи. Как всегда начинается в гараже, в сарае. Вот. Короче, сейчас будем что-то делать. Покажу, что у меня получилось. Вот. В общем, хочу сделать свой стул. Вот, собственно, красивый такой. Вот, ножки напилил вчера. Такие. Просто пилой пилил. Вот, такие ножки. 4. Такие ножки. 1, 2, 3, 4. Вот, напилил такие ноги для стула. Вот. И предполагаю, какую сидушку можно подобрать. Сейчас покажу вам. В общем, мама вчера покосила тут эту траву. Вот тут. Там костер у нас палится. Вот тут очень много одуванчиков. Вот покрасила. Вот. И надо эту всю траву подгребать тут вот эти все одуванчики в одну кучку. Поэтому я сейчас сгребаю. Сейчас буду показывать что-нибудь. Немножко покажу, как я. Ну вот, скоро выйдет 4-я часть. Рисую картину по номерам, потому что там уже 26 просмотров. Вот. Я обещал 25. Короче, вот. Ну, немножко у меня такие планы получились. Вот. Ну, то что как-то постоянно. Ну, кстати, вот уже начало лета. Всех поздравляю. Вот. Ну, как-то, короче, затягивается, картина по номерам. Но сегодня буду снимать уже. Сегодня снимаю влог с дачи. И сегодня же в этот день вечером приду с дачи и буду снимать, в общем, картину по номерам. Вот. Короче, сегодня воскресенье, вчера суббота была, и я хочу вам сказать, то, что мы со вчера на сегодня ночевали тут. То есть мы тут спали с мамой. Вот. У нас тут есть матрас, так-то. Вот, и мы тут ночевали сегодня. То есть вчера суббота была, сегодня уже очень какой-то. Блин, прям к руке подлетел. Ой, так, в общем, мы сегодня ночевали тут. Да, то есть вчера была суббота, а сегодня воскресенье. И мы с субботы на воскресенье ночевали. Вот. Чтобы просто не терять время и 2,5 километра не шагать. Вот. Потому что нам бы сейчас пришлось бы идти 2,5 километра сюда. А машины у нас нет, поэтому мы решили просто тут переночевать. Это было быстрее. Ну, короче, поставлю видео на стопку. Вот. И потом покажу, как у меня получилось. Кстати, хочу сказать, скоро буду планировать заказывать микрофон с Валберса. Вот. И буду заказывать, наверное, GoPro камеру. Потому что на телефон как-то не очень снимать. Ну и микрофон такой студийный, конденсаторный. Вот. Скоро немножко обновочка будет на ютубе. Ну, на моем канале. И буду снимать видео, наверное, обзор на свои покупки. Валберса. Вот. Поэтому, буду обзор снимать. Вот. Ну и в микрофон буду говорить. Тут у нас костер идет, поэтому дым. Вот.
ладно, все. Короче, поставлю видео на стопку, покажу, как получилось. Короче, вот. Вот кучка. Тут, вот тут и вот тут. Еще вот тут кучка. Вот тут. И вот. А костер что-то не хочет гореть. Не знаю. Немножко горит, и все. Вот какая трава. Я, если что, в ботах резиновых. Ой. Да. Кстати, ой, что хочу сказать. Я, не буду говорить, в каком я городе живу. Блин, это уже слишком. Хотя бы знаете, то, что я в Беларуси живу. Вот, но в моем городе есть, кто живет в моем городе, тот знает, что в моем городе есть такой спортивный центр «Лидер» называется. Или по-другому ФОК, сокращенно. Вот. Короче, туда я хожу на плавание. Ой. В общем, туда я хожу на плавание. Вот. И я уже там 6-й урок был. То есть я вообще ходил вообще 1 раз в неделю. Потом уже на 5-м уроке, когда я 5 уроков отходил туда. Вот. Когда уже 5 уроков туда отходил, мы решили ходить туда 2 раза в неделю. Вот. То есть договориться с моим учителем, то есть тренером. Ой, чтобы ходила я 2 раза в неделю. И мне сегодня, мне вообще на этой неделе фартануло сильно, потому что, во-первых, я хожу по средам на плавание, вот. Начал еще ходить по воскресеньям. По средам я хожу в 19:15 на плавание, вот. Потом еще по средам в 14 часов, 2 часа, вот. Короче, а мне на этой неделе фартануло, вот. Потому что я, сходил в этой неделе в среду на плавание. Потом, тренерша позвонила моей маме, вот. И оказалось, что я в пятницу пошел на плавание. Вот, а сегодня воскресенье, и я опять иду на плавание. То есть 3 раза в неделю мне фартануло. Вот так получилось, обстоятельства так сложились. Вот, поэтому сегодня, сейчас посмотрю, сколько времени, и скажу, через сколько я уже пойду. Сейчас 12:17, скоро придется выходить. Вот, короче, такой воскресный влог с дачки. В принципе, вчера не снимала влог. Почему? Потому что вчера друг приходил ко мне, вот, поэтому не снимал влог. Вот. Короче, что? Я пойду, наверное, будем собираться с мамой и выходить будем на «Лидер», потому что мне надо на плавание уже идти скоро, потому что сейчас 12:44, вот, а мне на 14:00 надо на плавание. Поэтому всем удачи, всем пока. Вот такой был влог с дачи воскресный, потому что, было скучно, потому что ничего нельзя было делать, а тогда вчера я не снимала влог с дачи, потому что, как-то друг мой приходил ко мне, вот, мы гуляли там, вот, думаю, не буду снимать, вот, и все, всем удачи, всем пока, вот, и сегодня же, я думаю, выйдет этот влог, и сегодня же и выйдет рисунок картины по номерам, я его сегодня буду снимать, как раз вечерком. Все, всем удачи, всем пока.